Приглашаем на сцену очень сильного поэта, воспевающего современный декаданс, Макса Клавиуса. Спасибо. Всем привет. Первый стих называется «Обжорство красотой». Хочу пирожное губ, суфле зубов, чтоб пригубив потек на зуб, джем языков. Хочу пудинга грудей с вином сосцов, гурман для плоти и страстей в изыске слов, чревоугодник кутежа, любовных игр и краш шампанским куража. Вот мой кумир. Я сладкоежка красоты, фривольных поз, люблю десерты наготы, дарю им тост. Гарсон интрижек и утех, неси меню, салат под юбкой, блуд и смех. Подай к столу. Обжорство, пьянство красотой мне все воздаст. Путь пресыщения наготой мне мудрость даст. Путь пресыщения наготой мне мудрость даст. Спасибо. Второй стих молодежный, посвящен клубной ночной жизни. Называется «Там на неведомых танцполах» или «Пати-автопати». Значит, сиреневый дурман в кабинках туалета и гоголевский нос под кайфом до рассвета. Я к бару подхожу, как дядя мой к рыбалке. Готовы на корню коктейльные приманки. И прыгают басы, боксеры как на ринге. Бьют в уши и дразнят животные инстинкты. Я спиннингом подсек вертлявую мальвинку. И бьется ее торс под R&B-пластинку. Так, ну это новый стих. Вспомнил. Моя задача — ей постельный сделать мат. Я двигаю коктейль, она пророчит пат. 15 минут тайм, не схлопотал я штраф. Срубил ферзю преград и пьем на брудершафт. Здесь конюховы все, все на шарах парят. Вокруг земли смешки неистово летят. По компасу страстей все выверяют путь. Когда найдет тот ту, подскочит нервно ртуть. И мой прибор шкалит, нажму твой кнопку рот. И автомат любви колеса повернет. Нас вытолкнет во двор, как пробку из вина. Рука в руке, накал, такси, отель, весна. Спасибо. Все, у меня все, спасибо.